умер. Кто? Но он дракон. Но он не умер, это было какая-то игрушечная, наверное, дракон. А, это сон такой, да? Да. То ты его победил? Нет. Мы заколол первый в мире первый в мире хорошие люди. И мы закололи сначала мечом, и все. И он упал. И потом, когда я увидела эту битву, я точно боялся. Боялся? Что ты боялся? Я боялся, что такое не буду видеть. Не будешь Я видеть? сказал себе, я не буду биться. Я буду биться лучше, не буду лучше биться. Ой. Ну, потом всех побивал дракон, кроме меня. Я на него не нападал, он меня не убил. Потом испугал его и вот так побежал. И убежал, да? И все.